Буквально на днях Регина Тодоренко услышала от своего бойфренда, певца Влада Топалова, предложение руки и сердца. И вот жених-телеведущий снова заставил поклонников Регины о нем заговорить. На своей странице в Instagram совместной фотографии с любимой Влад подписал цитаты из песни американской певицы Уитни Хьюстон «I will always love you», что приводится как «Я буду любить тебя вечно». Однако некоторые поклонники вместо того, чтобы в очередной раз порадоваться за пару, начали писать Топалову в комментариях, чтобы он не делал таких громких заявлений, так как помнит его предыдущий брак, который продлился всего 2 года. На этом все. Подписывайтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик, ставьте лайки, оставляйте свои комментарии. Всем пока!